радует, правда, особенно эти дамы с телеэкрана, все такие загорелые, такие румяные, всегда в хорошем настроении, вечно на движении. Что же они жрут для такого ускорения? Пойду спрошу, может и меня угостят. Что ж, я начну, барышни, стройтесь в ряд. Так, чтобы никому не показалось мало, начну с самой главной, с нашей поп-мамы, с Аллой Борисовной. Я бы завис бы, но нельзя, жалко, там успел подсуетиться Галкин. Хотя зря я с нашей примадонны начал, все же надо было размяться на тех, кто помоложе. Кто первый, ну скажем, Виагра, да ну, без масс, производства завода Киевская пластмасса. Хотя к светленькой еще можно было бы подрулить, но не успею всех остальных обсудить. Вот с группой девочки смог бы затусовать я, но они девочки, нам походу статья. Настрелать бы на всех, меня бы не хватило. Алсу, кстати, Алсу, очень милая, там папа не хилый, лимузины, там виллы, но я бы не смог. Не, нужен московский смог. Вот со смугленькой Жанной Фриски я бы сожрал бы по кругленькой и догнался бы виски с колой и подошел бы к ней близко, к полуголой на маленькой яхте в каком-нибудь море карибском. На катере Илья приготовил мамонаги, дал бы ей попробовать своей джаги и с ворон бы замутил, но она уже мутит, блин, с Агутиным, ну или с дочкой Путина. Ой, да ну тебя, при таких раскладах лучше замутить с Машей Распутиной или начать все сначала с Юлией Началовой, да и Ротару не такая уж старая. Жаль только не пересечься нам с вами, вы на экране, а я дома с пультом на диване. Я знаю, где вы жили, живете и будете жить. Моя бабушка читает газету «Жизнь», она сидит рядом в кресле и всех палит, кто кого от Эйзеншпица, кого от Шаповалит. И не дай бог ей открыть рот, шоу-биз, держись. Моя бабушка читает газету «Жизнь». С вами, вы на экране, а я дома с пультом на диване. Я знаю, где вы жили, живете и будете жить. Моя бабушка читает газету «Жизнь». Она сидит и всех палит, кто кого от Эйзеншпица, кто кого от Шаповалит. И не дай бог ей открыть рот, шоу-биз, держись. Моя бабушка читает газету «Жизнь». Помнят, как мы смеялись громко из связного до телефона колонки. Пиво, подоконник, какие-то телки. Пипетки, фонка, мутный где-то на поселке. Раз-два, раз-два, вы еще тут? После концерта АК-47 автографы дают. Good guy, вот этот бугай, что кричал из толпы: Витя и Фейсер, давай. А ну-ка и ты, давай врубай мозги. И
нами по АК-47-овски. Это Хип-Хоп ТВ, детка! Макси Акайо, мне 20 тоже. Да, мы схожи, ходим в найковских калошах. Также после клубов летаем по хатам. Снятые квадраты, в деле автоматы. Пока на танке вот так тебе тут внизу. Я тут на тру за Тольятти и за Москву. Тут на борту с душником едким во рту. Толпы в толпу, толпа так как ну. Сам вам говорю, я как чувствую, так парю. Оба полю, слышь, пошел хую. Падает, я стою, ты вслед, я смотрю, ты вслед, я зайду, ты к ним говорю, читаю или бою. Это не так важно, не продажно, не суть твой бред бумажный. Каждый влажный, но тот, что толпят важный. За твой рот грязный, тебя придавит тварь. Спортивка жмут, школа танцев учит вас. Правильно песня Арбат. Ступит до утра в контакте и ничего не принимать. Побудьте рады из беды, наши злейшие враги. На площадках вы поквас, а зажгем для вас хардбас. Крапленая карта всегда правильно ляжет. То о чем, а рэп тогда при чем? Мы тут втроем устроили все обо всем. Фристайлы, батлы, это ни о чем. Мы так прочтем о том, чем мы живем. Чем я просыпался, лучше бы я впал в кому. Я чувствую, как кто-то за ногу меня теребит. Вставай, все уже вышли, опоздаешь, студент. Я огляделся, резко закружилась голова. С этим сном я совсем забыл, где я и кто я. Я спустился с пальмы, протер глаза, вылез на продол. Хата за спиной осталась пуста в шеренге. Периодически в башку поступает мне хуйня. Я слышу ее спайсом, чилином, никотином, ручником, головками, пивом, аспирином. У меня нет силы, я не очень красивый. Переплыву Миссисипи и в Береза-Сити. Вы только попросите вежливо Витю, и вокруг будет много битом и рэпом убитых. Киллон Хилл, нига, у меня пока не фига. Обо мне ВКонтакте небольшая интрига. Я вроде как политик с точки зрения рэпа. Видал мажорные хаусы и грязное гетто. Имею представление о происходящем. Знал интеллигентных опеушников Сельмаша. Видал, как чья-то мамаша, бухая пляшет. Открапленная карта всегда правильно ляжет. То о чем, а рэп тогда при чем? Мы тут втроем устроили все обо всем. Фристайлы, батлы, это ни о чем. Мы так прочтем о том, чем мы живем. То о чем, а рэп тогда при чем? Мы тут втроем устроили все обо всем. Фристайлы, батлы, это ни о чем. Мы так прочтем о том, чем мы живем. Какая-то товарищ у вас знакомая морда. Вы из какого города и по какому поводу? Мы из Березовска по поводу хип-хопа. Морда. Раз это хардбас, все в спортивках Адидас. И на Найке пацаны, слушаем хардбас басы. Это мяу, любимые, ждем все в ритме колбасы. 150 ударов тут, пацаны в спортивках жгут. Это школа колбасы, веселее, пацаны. Раз, это хардбас, все в спортивках Адидас. И на Найке пацаны, слушаем хардбас басы. Это мяу, любимые, ждем все в ритме колбасы. 150 ударов тут, пацаны в спортивках жгут. Школа танцев учит вас, правильно песня хардбас. Ступит до утра в контакте и ничего не принимать. Побудьте рады из беды, наши злейшие враги. На площадках вы поквас, а зажгем для вас хардбас. Видал, как чья-то мамаша, бухая пляшет. Открапленная карта всегда правильно ляжет. То о чем, а рэп тогда при чем? Мы тут втроем устроили все обо всем. Фристайлы, батлы, это ни о чем. Мы так прочтем о том, чем мы живем.
то о чем? А рэп тогда при чем? Мы тут втроем устроили все обо всем. Фристайлы, батлы, это ни о чем. Мы так прочтем о том, чем мы живем.